Вот так вот лупит этот фонарь. Можно сделать таким образом. Давайте сделаем побольше. Ну, тут, конечно, уже побольше будет обзорчик. Ну, в принципе, довольно-таки неплохо он лупит, если так посудить. Так, сейчас фокус наведем, давайте туда. И там сейчас вылазит какой-то бабич. Ну, это пес обыкновенный, очень сильно дебильный. Так, там какая-то фигня.